что виноват. Это ты сделал. Виноват, что он решается как баба. Мужиков тащил бы мне хлеба, и все. Нахуй, блядь, сама и не могу говорить. Дайте ребенка сделать, надо поговорить. Про него и говорю. Твою мать! Шеф, походу он плачет, потому что хочет обратно на стол. Господи, я надеюсь, после удара он не станет таким же тупым, как ты. Да все нормально.